сегодня Бог тебе навстречу идет. И после сердце открыто. Вот когда мы были грешны, и нас Богом грех отделил, то Господь отдал Своего Сына Иисуса на страдания за грехи наши. Со все наши беззакония Иисус умер на кресте. Для того, чтобы нас с принять в себе. И сегодня Господь ждет каждого человека. Бог любит тебя. Бог хочет простить тебя. Людей, которые хотят сказать, Господь, прими меня. Я хочу быть твоим сыном. Я хочу, чтобы вы были сыном или Божьей дочерью. Но вам нужно прийти к Иисусу. Кто хочет прийти к Отцу Небесному. Кто хочет сказать, Боже, прости меня. Вас ждет Иисус. Бог готов прощать грехи. Бог хочет простить тебя. Это я в спасение, это дает жизнь веселую. Давайте мы все вместе помоемся. Отец Небесный во имя Иисуса я сейчас прихожу к тебе. Я благодарю тебя, что ты любишь меня. Я благодарю тебя, что Иисус умер за меня. И я прошу прости все мои грехи. Я принимаю Иисуса в свое сердце. Чтобы Иисус был моим Спасителем. И чтобы Он был моим Господом. Измени мою жизнь, Иисус. Я хочу служить Тебе. И я хочу иметь жизнь вечную. Помоги мне не пишить больше.

Друзья, я хочу дать вам один важный совет. У меня в руках Библия. Это Слово Божье. Бог хочет говорить вашим сердцам. И Бог хочет, чтобы вы каждый день открывали Библию и читали. Здесь рассказано об Иисусе. Что Иисус хочет, что такое грех и так далее. И вам нужно научиться слышать Божий голос, читая Библию. Если вы будете жить по Слову Божьему, то ваша жизнь, ваша дорога приведет во к и вы будете спасены в царстве небесном. Дьявол не слушает людей на разные грехи, но он но... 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 следовать Слову Божьему. Полюбите Слово Божье. Постоянно думайте о том, как написано в Библии. И даже если вы не любите читать, просто приучите себя к чтению Библии. И знаете, Бог хочет, чтобы многие из вас были проповедниками, миссионерами, пасторами. И для этого вам нужно знать Слово Божье вы будете служить Богу, вам в небесах Бог даст особую награду. Иисус даст вам в небе новую одежду. Вы не будете жить в земле, что в небесах. Но а есть много людей, которые еще не знают об Иисусе. И Бог хочет, чтобы вы им рассказали о Иисусе. Вы будете читать Библию и потом рассказывать об этом другим людям. А обязательно читайте Слово Божье. И ваша жизнь изменится. Ваше сердце станет доброжелательным. Он вести вас будет под Он защитит вас от зла. И через вас многие люди придут к спасению. Придут к Иисусу Христу. Аллилуйя! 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 Аллилуйя. Еще раз. Аллилуйя. Аллилуйя. Аллилуйя! Аллилуйя! Еще раз поднимите, кто молился сегодня и принимал Иисуса Христа в свое сердце. Поднимите. Последнее я скажу. Вам обязательно нужно посещать собрание церковь. Здесь много церквей есть в вашем городе. Много пасторов есть в вашем городе. Обязательно пойдите в какую-то церковь. Пойдите пастора, который вам по душе. Молитесь за пасторов. Слушайте пасторов. Помогайте пасторам. И пост постоянно посещайте церковь. Без церкви нельзя. Нужно ходить в церковь.